А в одном из поселков Амурской области начали ремонт теплосети. Как сообщает наш мобильный репортер, работа кипела даже при температуре воздуха около -15 и продолжалась в течение нескольких дней. Поселок Ерофей Павлович. Чиним отопление. Летом я не знаю, чем они занимались, но сейчас, видать, самое время пришло. Вот, пожалуйста, наше тепло.